Блок ЖБК енергія. Зараз ми спускаємося в підвал між п'ятим і шостим під'їздом. Тут нам виконавчий директор хоче щось розповісти. Здійсно, ви зв'язку по поводу тих бетонних качень, які були встановлені, хотіла б, щоб. было зафиксировано, что вот у нас здесь стоит новая, видите, новая новые нового образца известной торговой, торговой марки, которую мы э, смонтируем уже вот весной следующего года, установим на том месте, где были демонтированы старые качели. При сравнении здесь лежат, вы можете посмотреть еще, наверное, советских времен, Были такие детские аттракционы, вы уже видите, в каком они были состоянии. Это також да, иногда, это ну, это такое же Да, это все демонтовано, так. Вот это вот такого вот образца будет новое. Вот а мне без... ракета подобалась, а чего ей демонтировали? Ну, во-первых, по, по технике безопасности, когда устанавливали эту горочку такую, по технике безопасности два метра вокруг горки должна быть зона безопасности. Ракета немножко туда уже как бы не вписывала. Вот я вам хочу показать, вот какие были у детей качели, да, вот видите, старого образі. І такі вот. качели, ну, буде вже будет уже более мене современного образца, более що Всі качери, которые вы видите, они сертифіковані в Україні, і мають сертифікат відповідності. Добре, сертифіковані. А скільки років вони будуть служити? Ну хоча б під сертифікату. Ну, Минимум 10 лет они должны служить. Я думаю, что 10 лет это тоже немало срок в нынешних условиях. Если, конечно, мы будем за ними их, как вам сказать, ухаживать, смотреть. Ну, а если конечно, какие-то вандалы нам их не разрушить. Но я думаю, что по управенству это все работает. Поэтому вы это дальше... а у вас там текало. Ну, в подвалах всегда текало. То есть там котики? Кошечки, да. Они попадают туда в ответствие технологической крести, но, к сожалению, они не можем полностью оттуда. Тобто вони якось можуть вийти оттуда? Да, вони потрапляють по технологічній версії. Десь то там вони є. Цікаво. Интересно. Интересно, да. Видеоблог Жбк Енергія.